Друзья, всем привет! Сегодня мы на одном из наших объектов, где мы делали фундамент монолит. И теперь мы делаем здесь теплый пол и устанавливаем радиаторы на втором этаже. Сейчас я хотел вам показать, что такое дом из бруса сырой. И какие минусы, я здесь огромные минусы вижу при сборке. Обратите внимание только первым взглядом на вот эту кровлю. Стропильные ноги просто на 2 гвоздя держатся. Элементарно, просто. Сверху 2 гвоздя и снизу 2 гвоздя. Дальше. У нас получается мембрана пароизоляции на кровле не убрана, не опилки не убраны, ничего. Видно даже она как прозрачная, через нее пропускает свет. Получается, кусочки доски остались. Но это ладно, это полбеды. Смотрите дальше. Вот эта перегородка из бруса, десятка, одной рукой просто стена ходит ходуном. Идем дальше. Обратите, как вот ее повело. Камера не передает. Сейчас попробую. И причем так повело везде. Вот наша плиточка, которую мы ее сейчас кладем. Вот смотрите, стены просто ходят ходуном. При этом стоимость этого домокомплекта дали за него 1 200 000. Вдумайтесь, 1 200 000. Это еще не все. Вот наша стяжка, наши трубы. Теперь мы пойдем на улицу, я вам покажу, что с углами творится. И как вы, покупая такие дома, будете жить зимой. Вы будете знать все названия пены, хорошие, плохие. Будете знать также все названия герметиков, хорошие, плохие. Вы прежде всего, что вы задумаетесь, вы будете начинать думать о том, как утеплять дом снаружи. Обшить его сайдингом. И задается вопрос, зачем переплачивать? То есть один раз вы платите за брус, то, что он калиброванный, красивый снаружи. А потом вы вот это все просто закрываете. То есть у вас получается двойной готовый фасад. Вот так вот скажем. За большие деньги. И это называется эко-дом. Я не понимаю, в чем здесь эко. Пойдемте на улицу, я вам сейчас покажу. Вот так вот выглядит дом снаружи. Клиент сам уже красил все эти углы. А сейчас мы как раз к ним и подойдем. Смотрите, беру я вот такую проволоку. Вязальная. Так, вот вязальная проволока. Смотрим, вот толщина бруса. Вот она. И смотрите, вот просто берем. И просто вот она здесь чуть-чуть не до конца зашла. Вот здесь засовываем. Вот она зашла до. Вынимаем и смотрим. Вот у вас получается 3 сантиметра вас отделяет от улицы. Берем дальше. Пожалуйста. Вам не нужен кондиционер. У вас всегда будет прохладно и свежо. Во. Экодом. И не думайте, что это только здесь. Это во всех углах так. Я везде прошел, проверил. Этому заказчику мы изначально предлагали строить каркасный дом, хороший, утепленный, с горизонтальным вертикальным утеплением. Толщина утепления 200 мм. В итоге он ссылался на брус, то, что это экологично. Но на практике я знаю, что вот эти дома, люди сталкиваются с проблемой осенью. И зимой уже начинают кто как, чем финансы хватает, позволяет утепляться. Потому что это действительно будет холодно. Каждые углы пропускают. Вот пойдемте вот в этом углу. И
Просто вот берем первый попавшего, даже не нужно вот. Он вчера утеплял, конопатил чуть-чуть. То есть, допустим, вот такую щель, вы ее никогда не законопатите как нужно. А здесь будет дуть просто... Вот смотрим дальше. Просто одной рукой снимая. О, пожалуйста. Причем проволока просится еще дальше. Вот. То есть у вас вот этот угол получается, угол отделяет вот 2,5-3 сантиметра. И это называется теплый угол. Всем спасибо, всем пока.